Здравствуйте! Вы смотрите передачу «Беседы у камина», и мы продолжаем общаться с настоятелем Староладожского Никольского мужского монастыря игуменом Филаретом. Отец Филарет, приветствую вас. Рад вас встречать сегодня в гостях. Спасибо вам огромное за приглашение. Нам всегда приятно с вами видеться. 19 января православные верующие будут отмечать светлый православный праздник Крещения Господня. Расскажите, пожалуйста, о традициях этого праздника, его обряды, обычаи, что принято делать в этот день, накануне. Крещение Господня является евангельским событием, и мы о нем читаем предельно ясно. Когда Господь приходит на берег реки Иордан, приходит к последнему ветхозаветному пророку, которого звали Иоанн Предтеча, Иоанн Предтеча, совершает некое действие, которое совершал с другими, но Господь избегает в силу своей природы, избегает того, что делали люди. Они приходили к Иоанну Предтече, исповедовали свои грехи, принимали водное крещение. Знак отпущения тех грехов, о которых люди рассказывали. Господь Иисус Христос просто заходит в воду. Мы читаем о том, как происходит там диалог между Иоанном и Иисусом. И совершается то, что совершилось. Совершается крещение в воде реки Иордан. Люди видят, как видимым образом появляется Дух Святой в виде голубя и слышат голос Бога Отца: «Сей Сын мой возлюбленный, в котором мое благоволение». Событие интересное. Почему? Потому что цель того, о чем мы читаем в Евангелии, рассказать нам об освящающем действии, которое произошло. Господь своим божественным телом освящает все источники водные. Источники воды. Поэтому издревле люди, конечно же, ходили на реку Иордан и совершали некий обряд, окунаясь, воспоминания крещения Господня, окунались в эти реки. Потом, конечно, впоследствии эти традиции, они пришли в разные страны, в том числе и к нам на Русь. И у нас тоже есть определенные обряды, определенные традиции, которые люди соблюдают, но я думаю, что об этом поговорим немножко попозже. Но самая главная история этого праздника, она такова, и смысл, духовный смысл этого действия, которое совершил Господь наш Иисус Христос, конечно же, является его освящение естества, водного естества. Вообще мы приходим к Богу для того, чтобы осветиться. Понятно, чтобы Господь простил нам грехи, а через это мы освящаемся, участвуя в таинствах, участвуя в причастии, допустим, тела и крови Христа и прочее. Так что праздник, он очень любимый нами. Почему? Потому что мы еще с этого праздника в свои дома уносим одну святыню, которая называется Великая Агиасма, то есть Великая Святыня. Вода, освященная именно в этот день. И по преданию эта вода сохраняется, ничто ее не портит. В домах верующих люди принимают, окропляют свои жилища. Поэтому вот такой праздник мы встречаем 19 января. И этот праздник любим многими жителями нашей страны, не только. Это действительно так. Отец Филарет, пришло время перейти к вопросам наших зрителей. Большая часть из них будет связана как раз вот с праздником Крещения. Пожалуйста. А я напомню, что благодаря телеканалу «Союз» нас смотрит огромная аудитория, и вопросы нам присылают со всех уголков России и из-за рубежа. И вот первый вопрос пришел в форме видео вопроса. Он собирается первый раз окунуться в прорубь. Давайте послушаем. Здравствуйте, отец Филарет. Меня зовут Андрей, я из Санкт-Петербурга. В этом году, первый раз в жизни, я решил искупаться в проруби на крещение. Расскажите, пожалуйста, какие советы вы мне можете дать? И как правильно подготовиться к этому обряду? Спасибо. Как себя подготовить? Вы знаете, я сразу хочу сказать, что окунаться в прорубь – это не обязательство. То есть, если человек не совершает этот, так сказать, обряд, то в этом ничего страшного нет. Вот с чего я начну. Потому что зачастую люди ставят самоцель, окунувшись в эту воду, особенно по телеканалам начнут говорить совершенно, можно сказать, журналисты, несведущие в терминологии, что, окунувшись в воду, прощаются все грехи, смываем весь негатив. Надо понимать, что это всего лишь традиция. Хорошая, добрая традиция не для всех. Поэтому если у человека есть какие-то противопоказания к
потому что все-таки погружение в холодную воду – это есть некий риск для людей, которые просто здоровьем не очень, у которых здоровье не очень крепко. Стресс для организма. Стресс для организма. Поэтому, конечно, надо подготовиться, надо морально себя подготовить, посмотреть, есть ли возможность, нет ли противопоказаний какие-либо. Да, может быть, посоветоваться со своим врачом, которому доверяете. Поэтому еще раз хочу сказать, конечно, подготовиться нужно таким, но понимать, что, конечно, окунание в прорубь не заменяет поход в церковь, не заменяет исповедь, потому что грехи прощаются не в крещенской проруби, а грехи все-таки прощаются на исповеди в храме. Вот об этом надо помнить. А подготовка индивидуальная, пожалуйста. Окунание – это всего лишь часть обряда. Часть, но оно, понимаете, это не обязательно. В продолжении темы нам прислал вопрос Антон из Петербурга. Вот о чем он пишет. Я живу в Петербурге и по традиции каждый год 19 января на крещение окунаюсь в прорубь. В этом году на крещение я буду находиться на море. Если я буду в этот день окунаться в море, сопровождая действие молитвой, будет ли считаться обряд полноценным? Безусловно, потому что в этот день освящается все в одно естество, как поется в одной из молитв, посвященной празднику. То есть вся вода, она приобретает, насколько физически она меняется, это, наверное, скажут ученые, потому что есть те, которые эту теорию поддерживают, есть, которые отрицают, не вопрос. Но мы верим, что любая вода, любой источник, в том числе в моря попадают источники, которые бегут с материков. Поэтому если человек поступит таким образом, я думаю, что это будет считаться. Но еще раз, я не отговариваю никого, но просто хочу, чтобы немножко в терминологии мы понимали, что окунание даже в море, даже в какую-то реку в этот день или в ночь, это всего лишь добрая традиция, не обязательная для всех. Если вы не окунулись, значит, праздник прошел мимо. Конечно же, нет. Потому что самое главное в этот праздник – прийти в храм, поставить свечи, помолиться за своих близких. И значит, не обязательно именно в проруби. Не обязательно, да. Если в море, пожалуйста, это не страшно. Следующий вопрос тоже в продолжении темы, как раз по поводу святой воды. Да. Наталья из деревни Прусина-Горка Ленинградской области. Слышала, что 19 января наша планета находится в определенном месте, и вся вода в этот день приобретает целебные свойства. И даже из-под крана ее можно заготавливать, чтобы использовать в дальнейшем, так как она не портится. Скажите, так ли это на самом деле, или это миф? Когда я вспоминаю свое детство, а детство у меня было не совсем рядом с церковью, потому что церквей было очень мало. Поэтому я помню, как мы с семьей ходили на источник, в лес, набирали крещенскую воду, и удивительно, что вода не портилась. Таким образом. То есть, понимаете, Господь, что это не нечто космическое. Кто-то, какое-то небесное тело куда-то встало, вся земля осветилась. Вода осветилась. Вода освещается в воспоминание того события, которое произошло когда-то на берегу реки Иордана, когда Господь крестился, когда Господь спустился в воду. Да? Поэтому здесь нужно понимать, что если есть храм рядом, пожалуйста, нужно прийти в храм, набрать святой воды. Но если нет возможности, если это действительно деревня, это далеко очень, безусловно, если вы с молитвой наберете водичку в банку, да, и поставите к себе святой уголок и будете верить, но что это освященная вода на крещение, то я думаю, что Господь вашей веры не посрамит. Но все-таки храмы есть сейчас везде в доступности, поэтому можно поехать в районный центр в этот день, предпринять поездку, набрать воду. Вот. А говоря об освященности всей воды на планете в этот день, конечно, все дается по вере. Вот еще интересный вопрос такой. Почему купели делают в форме православного креста? Вот это с чем связано? Это тоже традиция. Традиция, понимаете, ведь все тоже взаимосвязано. Когда человек приходит к Богу, он должен пройти некий тоже обряд. И я бы сказал правильно, таинство крещения. И вот эта купель, она, крещальная купель, символизирует рождение нового человека. Рождение
нового человека, созданного уже для новой жизни во Христе. Если до крещения человек жил как попало, как хотел, грешил и все прочее, то после крещения, конечно, человек должен жить совершенно иными интересами. Почему крест? Это тоже символ. Через крест мы приходим ко Христу. Через крест обновилась человеческая жизнь. Тоже начался новый этап существования человека. Поэтому здесь крест как символ новой жизни. Это тоже символично. Очень хорошее использование креста Господня. Спасибо, это очень интересно. Так, следующий вопрос от Алексея Петровича. Ваше отношение к событиям, когда был уничтожен игумен Никон на Соловках в борьбе с переделом христианской веры? 17 век – это век некой реформы, которая коснулась православной церкви. Почему? Ведь тогда не было тех возможностей, которые сегодня существуют. Перепечатываются книги, переиздается определенная литература. А что делали тогда? Тогда переписывали. И представляете, любой переписчик книг мог допускать определенные ошибки, погрешности, ошибки, которые выливались во что? Вылились в то, что центром жизни христиан стала не сама христианская жизнь, а обряды. Люди стали умирать за обряды. Вот в этом было страшно. Почему государство тогда, значит, наше, да, царская власть, тогда еще царь был, почему они предпринимали такие вот моменты, когда людей, которые не хотели смириться с реформами патриарха Никона, хотя по сути эти реформы должны были обновить религиозную жизнь, потому что был идеал, это греческая церковь, был некий образчик, к которому нужно было вернуться. Поэтому здесь вопрос глубже, какими перстами креститься, сколько раз произносить аллилуйя и прочее. Здесь глубже. Тут говорилось, что не вера спасает человека, а обряд. Вот произнес не так ты какое-то слово, ты уже не спасешься. Покрестился не 2, а 3, ты уже пойдешь в ад. Вот в этом самое страшное. И когда люди начали сжигать себя за эти обряды, понятно, что государство, царская Русь наша тогда, конечно же, предпринимала определенные действия, чтобы остановить развитие вот этого заблуждения, радикального. Староверующих. Да, сегодня я хочу сказать, как я к этому отношусь, конечно, это был человек, это была такая одиозная личность, это был предводитель этого направления, защищая старые обряды даже до смерти, но отношусь спокойно, потому что это уже история, тут ничего не поменяешь. Но я хочу сказать, что у нас сегодня в Русской Православной Церкви даже есть такое направление, когда открываются единоверческие приходы, потому что проблема в чем? Придерживаться старых обрядов можно, но вопрос иерархии, вопрос наличия священников, епископов, а где их брать, когда их нет? Когда сами друг друга назначают священниками, это не по-настоящему, это уже не будет настоящей церковью. Поэтому сегодня в России существует очень много приходов единоверческих, когда в приход люди, держащиеся старых обрядов, приходит священник православный, совершается богослужение по старому обряду. То есть мы еще раз хотим сказать, да, возможно, это наша традиция, но были ошибки, которые постепенно нужно исправлять. Поэтому здесь важно понимать, что духовная жизнь спасает человека, а не обряд. Обряд, он всего лишь... Обряд может меняться, форма может изменяться, а суть должна оставаться одной и той же. Тем более время бежит, все меняется вокруг. И церковь тоже подстраивается под современные реалии. Безусловно, да. И третий вопрос от Алексея Петровича. В Ветхом Завете написано, что люди раньше жили по 700 и 800 лет. Скажите, пожалуйста, почему? Как это объясняют исследователи Священного Писания? Вообще, давайте вспомним рай. Первые люди были сотворены бессмертными. Они были в иных телах.
Что изменилось, когда произошло грехопадение? Человек поменялся, человек утратил вот эту вот, былую, может быть, бессмертность и невиновность, может быть, потому что грех, он разрушает человека изнутри. Грех оказывает влияние как на душу, так и на тело. Поэтому, так как люди были бессмертны, когда они ушли из рая, первое поколение жило очень долго. Да, действительно, 800-900 даже лет. Нам сейчас это не понять. Но как дальше люди размножались, как дальше они уходили от точки своего создания, годы, жизнь во грехе, грех же укорачивает жизнь. Грех передается от родителя к детям, от родителя к детям. И он оказывает вот это негативное последствие даже на наши годы жизни. Поэтому, безусловно, почему жили так долго? Потому что у них была та закваска, у них была, можно сказать, та энергия еще, которая была вложена в первых людей Господом Богом. Вот это очень просто. По крайней мере, так объясняют исследователи и говорят вот об этом. А еще в Священном Писании сказано, что в то время люди рожали в 500 лет. Да, потому что... Почему они ждали до 500 лет? Потому что, наверное, вот это тоже было связано со старением тела, с человеческим организмом. Это в Библии написано, поэтому мы принимаем это на веру. Отец Филарет, следующий вопрос нам прислала Ирина из Волхова. В одной из передач вы упомянули о том, что встретили на своем жизненном пути святого человека. Это очень интересно. Расскажите, пожалуйста, подробнее об этом человеке, какое влияние он оказал на вас и ваше впечатление от встречи с ним. Его звали отец Варнава. Он был игуменом, служил первоначально в Партизанске, это Приморский край, в одном из приходских храмов. Вообще интересна его жизнь. Он начинал свою трудовую деятельность кочегаром, железнодорожного тепловоза. Тогда еще не было современных машин. И я помню, как он мне рассказывал. Он всю жизнь был верующим, впоследствии стал священником. Когда я его встретил на своем жизненном пути, отец Варнава, это был, конечно, уже престарелый человек, очень сильно похож на Серафима Саровского. А где это было? Это был Приморский край, город Партизанск. Но пришло время, и ему нужно было уехать и стать духовником одного из приморских монастырей, Шмаковский монастырь. Он переехал туда, он там, кстати, похоронен сегодня. Но я к чему говорю? К тому, что своей жизнью, своей верой он действительно отличался от остальных. От остальных, наверное, и мы, неокрепшие души, совсем тогда молодые были, молодежь, я говорю не только про себя, потому что у нас было некое общество такое молодых людей, девушки и парни, которых объединяла вера, мы ходили на богослужения, мы восстанавливали один из храмов того района, жили в храме и помогали восстановлению древней церкви. И как-то нам так посчастливилось на своем пути встретить отца Варнаву, священника, очень глубоко верующего человека. И были в жизни те моменты, которые мы называем чудесами, которые просто так не происходят. Поэтому, скажите, интересно. Допустим, такая небольшая история. Отец Варнава предсказал мне, что я стану монахом. Более того, я всем рассказываю, у меня до сих пор хранится маленькая иконка Божьей Матери Казанская. И у батюшки был свой дом. Одна из комнат была сделана как под молельню. Огромное количество икон, огромное количество книг старинных, где он молился, где он принимал исповедь, потому что к нему люди шли для того, чтобы открыть свое сердце, поисповедовать свои грехи. И как-то говорю: батюшка, отец Варнава, подарите мне какую-нибудь иконку на память о вас. И удивительно, он мне подарил маленькую иконку Казанской Божьей Матери. А как День памяти Казанской Божьей Матери связан в моей жизни со мной? 4 ноября 2000 года, в День Казанской Божьей Матери, я становлюсь священником. Это очень было символично. Он не случайно дал мне эту иконку, маленькую, небольшую, на арголите, предсказав тем самым мой жизненный путь. И было очень, очень много интересных таких мелких вещей, но для нас они были, конечно, очень важные.
Поэтому вот в моей жизни отец Варнава сыграл очень большую роль. И я знаю, что в Приморье существует такое даже некое движение о том, чтобы канонизировать его. Потому что были почитатели, остаются его почитатели, его жизней, и его вот таких вот чудесных моментов. Поэтому вот такой святой человек был в моей жизни. Вы, наверное, гордитесь тем, что встретили такого человека. В своей жизни я больше никогда не встречал такого духа людей. Такого духа людей. Вот. Поэтому молишься и говоришь «Отче Варнаве». Я всегда молюсь за него, всегда поминаю, но особенно, да, конечно, обращаешься к нему. Потому что самое, вот это и такое юношеские воспоминания, и воспоминания как любящего тебя отца, духовника. Пускай немножко я с ним был, но вот в моей жизни он оставил, конечно, большой след. Но воспоминания самые теплые. Обращается Ольга из города Сочи. В этом году я буду отмечать 40-летний юбилей. Существует такое поверье, что 40 лет не празднуют. Отец Филарет, скажите, пожалуйста, с чем это связано? И действительно ли нельзя отмечать 40-летие? Или это предрассудки? Отмечать можно любую дату в своей жизни. В христианстве не связана эта цифра ни с какими другими верованиями, суевериями. Поэтому я думаю, что это чисто человеческая установка. Более того, если мы вспомним ряд азиатских стран, то там тоже в их традициях есть определенные мнения, да, что там не празднуют там 35 или 25 лет почему-то, считая, что какой-то год или какой-то праздник, да, приметы. Мы в приметы не верим. Поэтому ответ короткий. Если есть желание пригласить близких и угостить их и поздравить, отпраздновать свое 40-летие, пожалуйста. Если нет желания, тут никто не запрещает. Если нет желания, можно этого и не делать. Это чисто человеческие обычаи. Я еще слышал, что женщинам можно отмечать, мужчинам нельзя. Человеческие выдумки, да, такие вот вещи, которые часто, кстати говоря, немножко портят нашу жизнь. Нужно жить чуть-чуть попроще в этом плане. То есть все нормально. Да. Спасибо вам огромное за интересную беседу. Отец Филарет, к сожалению, время нашей программы подошло к концу. И в конце передачи по традиции я вас попрошу обратиться к нашим телезрителям в преддверии светлого праздника, крещения. Братья и сестры, безусловно, хочется пригласить вас всех прийти в этот день, накануне, и 18 и 19 января в православные храмы. Но прийти, наверное, не просто ради того, чтобы набрать святой воды, отнести в свой дом, поделиться с соседями, а, наверное, задуматься о смысле своего бытия, о своей жизни. Зайдите в храм, обязательно поставьте свечи за здравие своих близких, помяните своих усопших родственников. В этом ничего такого нет. Самое главное, в эти дни мы должны становиться ближе к Богу, становиться ближе к нашему Создателю. Еще раз говорю, задумываться о своей жизни, а иногда даже что-то менять в своей жизни в лучшую сторону. Поэтому с наступающим праздником и ждем вас. Приходите к нам в наш Староладожский Никольский мужской монастырь и в любой православный храм, чтобы разделить вместе праздник Крещения Господня. А скажите, пожалуйста, какое расписание будет действовать в Никольской обители на праздник? Если мы говорим о богослужениях, то, в принципе, они совершаются по своему порядку. 18-го крещенский сочельник, утром в 10 часов божественная литургия, после чего в 9 часов совершаются царские часы божественной литургии, потом освящение воды первое. Вечером 18 января в 17 часов у нас совершается всеночное бдение. В самый праздник 19-го в монастыре также утром служба в 10, после которой повторное освящение крещенской воды. Напоминаю вам, что набрать святой воды можно не только в монастыре, но еще и в храме Рождества Иоанна Предтечи на Малышевой горе. Там у нас есть источник Параскевы Пятницы. И 18 и 19 в 14 часов в храме Рождества Иоанна Предтечи будут совершаться водосвятные молебны. Поэтому приглашаю. Я думаю, желающих будет немало. Ждем наших друзей. Еще раз огромное спасибо за приглашение. Отец Филарет, время пролетело незаметно. А я напомню, вы смотрели передачу «Беседы у камина». Дорогие друзья, задавайте вопросы игумену Филарету через сайт Староладожского Никольского мужского монастыря или страничку Волхов ТВ. На сегодня это все. Всего доброго и до встречи.